Ё-моё, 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 ё-моё. Чё с ним? Пьяный, что ли? Да он не знаю, что вылезал. Пойдем. Так, семейство, там, Денисенко, так? Вот дурак, нахрен на красный полез, да? Это я его пропустил, не надо было пропускать. Я же сказал. Нет, ну а он-то чего? Ушел. Не дозаправил. Он виноват, конечно. Нет, она виновата. Бля! Обнаружен сигнал в диапазоне К. Нормально едет. Тихо, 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 тихо. Придурок, блин. Что, сам упал? Да естественно. Что? Объезжай его, встают нормально, живы, здоровы. Дебил. Хуя себе. Гулливер, стоянка, телефон 5605. Блять, это нормально вообще. Монгол. 2 минутки. Нахуй пошла отсюда, тварь ебаная!
Куда ты едешь-то, ёпта? Зеленый свет, вон он еще моргает. У меня тоже зеленый, блядь, мутак. Ёбаный урод. У меня тоже зеленый, ты что творишь? Ты охуел, вот он сейчас только погасло. У меня тоже зеленый, блядь. Урод ёбаный, блядь. Сука! Ёбаная в рот, падла! Ёбок, блядь. Нахрен. На Кирова, кстати, и Новокирпичной тоже затор от 25-й рабочей стоит у Московки, как вы понимаете, на 21-й рабочей затор от Заиртяева до Челюскинцев. Вы на левом берегу. Ёбаный в рот, блядь. Что, не приготовить все? Ёб твою мать. Эх, гандон, блядь. Друган, ну ты что исполняешь-то? А ты что исполняешь? Я нормально ехал. Не, ну что ты делаешь? И уехал. Потому что я мент, ёб. Ну. Ты едешь, блядь, еле едешь, по какой Да площадке? я нормально ехал. Мало, слабый. По району еду на автопилоте, куплеты плету в блокноте. Я вижу простых теток на базаре, манжете. Твою мать. Что делаешь? Ублюдок! Козлина, блядь. Че, охуел, что ли, блядь?
Сука. Тихо, вызывай. Все, ушел. Ой, мамочка, ой. Моя. Блять! Ну вы чё, орлы, ёбаный в рот, а? Сосредоточься. Представь себе, что он весит легче, чем ты. Ты над ним королева, а не он над тобой. Хуя себе! А как остановиться, да? Ну-ка остановись, покажи. Ой, блядь! Остановилась!